Ребятки, всем привет! В сегодняшнем видео мы с вами разберем сумку Louis Vuitton Loki BB. Я эту сумку никогда не видела ни у кого, ни в интернете. Фабрика как-то выставила просто вот разные сумки. Я смотрела и такая, а что это вообще вот за красотка такая? Я, в общем, нашла одного продавца, и мне понравилось так качество, что я такая, дай-ка я закажу несколько сумок на пробу. И я выбирала сумки, которые мне нравились, которые мне были симпатичны. И вот эта вот, собственно, малышка одна из них. Она что на фотографиях, что наяву, она мне очень нравится. Насколько она красивая, элегантная. И мне вообще кажется, это немножко не в стиле Louis Vuitton. Louis Vuitton больше, мне кажется, они такие какие-то походные, удобные. Да. Я очень рада, что я купила эту сумку и хочу вас сегодня с ней познакомить. Давайте, в общем, в целом про нее посмотрим. У нее вот такой огромный гигантский замок. Я боялась, что это будет вычурно как-то смотреться, но в принципе, мне кажется, просто он идеально. Вы знаете, вот это вот пятно, но оно как-то настолько гармонично, идеально именно для этой сумки смотрится. И замок почему-то, блин, он мне не мозолит глаз, прям абсолютно. Дальше вот такая вот ручка, она абсолютно удобная, но забегая вперед, в этой ручке очень странный момент. Это вот давайте с вами послушаем. Я написала фабрике, я говорю, что это вообще такое. А мне сказали, что типа, ну подождите несколько дней, звук пройдет. Но я прекрасно понимаю, что вот эта часть, вот здесь, она очень плотно к фурнитуре, и из-за этого происходит такой скрип. Я вот, если честно, не очень понимаю, пройдет это или нет. Как будто бы ручка должна быть немножко не так плотно держаться за фурнитуру, за вот эти вот как кольца. И я что-то не думаю, что это станет лучше. В общем, она вот так у нас прекрасно открывается. Внутри она, кстати, очень мягкая. Мне очень нравится, что крышка сама, вот, она не тугая, она настолько вот подвижная, она настолько легко открывается. И из-за того, что вот этот замок, он безумно тяжелый, как бы вы сумку просто не оставили, он сам примагничивается. Прям магнит очень сильно, а учитывая, что у меня еще вот здесь вот специальная, ну, как насадка для защиты. Вот. В то же время легко открывается, и это что классно, что спокойно можно достать, что хочешь. Забегая вперед, скажу, что сумка не сильно, если честно, вместительная. То есть давайте посмотрим на видео. То есть да, она в принципе, смотрите, она достаточно гибкая, ее можно растянуть, то есть это не прям какой-то прям сильный каркас. Давайте так, Powerbank у нас слезает. Дальше телефон, прекрасно, наушнички, помада, духи какие-то и очки. Вот, собственно, все. В принципе, если сумку растянуть, можно еще, наверное, что-то уместить. И, кстати, крышка закрылась очень легко. Это значит, что можно было бы еще что-то туда напихать, и крышка бы закрылась. То есть ее не надо, знаете, прям надо вот натягивать на сумку, там пытаться ее как-то закрыть, там, знаете, все силы прилагать. Нет, она очень легко закрылась. Внутри также есть вот этот вот кармашек. Туда телефон не влезет, но прекрасно войдет какая-то карточка. Тоже хорошо она оттягивается, она не очень плотно прилегает к стенке сумки. То есть очень хорошо она прям раскрывается. Ну и внутри вот что-то типа замши. Так вот она выглядит сзади, сбоку. Она вся, кстати, очень мягенькая, безумно мягкая. Я не знаю, что с ней можно вот делать все что угодно. Говорю, что да, вот общее первое впечатление мне, конечно, от сумки понравилось. И как будто бы здесь деталей не так много, на которых стоит заострить внимание, да, которые могут прям очевидно выдавать, что это паль. Давайте, в общем, по порядку на нее смотреть. Значит, рисунок. Лицевая сторона, как мы видим, рисунок совпадает полностью. Причем относительно самого язычка, то есть мы видим, картинка, она просто расположена идеально. И крышка, то есть совпадает с рисунками и так далее. Дальше вот 45 градусов. Вот тут вот интересный момент. Слева оригинал, справа копия моя. Мы видим, что в принципе сверху рисунок вроде бы идет одинаково. Но дальше, когда мы спускаемся уже к низу, прям на самое дно, если посмотреть, видно, что рисунок вот этой вот четырехлистника, его видно больше, чем на копии. Но когда я смотрела видео на YouTube, они обратили тоже внимание на эту часть. Смотрите, сюда у Top Quality видно только одну часть четырехлистника, в то время как автор взял еще и оригинал, который он получил, и видно, что один лепесток этого четырехлистника. Я вполне это допускаю, потому что фабрика, с которой я работаю, в плане вот таких вот деталей,
они очень трепетно относятся, то есть они очень внимательны к этому, и я допускаю, что да. Когда пишешь, что почему какая-то разница, они всегда ссылаются, что в версии французской, в принципе, они все сумки делают по французской версии. В целом, все равно рисунок, я считаю, совпадает. Дальше дно посмотрим. Смотрите, идеально совпадает, просто вот на фотографии, где оригинал, да, мы видим, что, видимо, в сумке что-то есть внутри, из-за этого она более объемнее смотрится, мы лучше видим картинку. Но моя, она все-таки так немножко припала, упала. Задняя часть сумки, в принципе, тоже, по мне, так 1:1, все прекрасно совпадает. Единственное, видно, что как будто бы у оригинала немножко картинка чуть-чуть выше, да, чем у копии. Вот тоже не знаю почему, но в целом все равно это настолько миллиметры какие-то, что мне кажется, даже и зная это, и передо мной будет стоять сумка, я не вспомню, на каком именно уровне, вот особенно вот этого последнего лепестка четырехлистника, это должно вот вообще заканчиваться, сама канва на сумке. Я вот, честно, вот так вот не вспомню. Ну, может так, может не так. Ну, то есть не критично, особенно когда вы будете носить. Но давайте теперь посмотрим про швы. Смотрите. Так, куда мне вот сюда? Вот они как выполнены швы. Очень удивило, что у них у оригинала чуть-чуть скукожилась кожа. Ну окей, может быть. Топ-квалити все ровно, и у нашей копии тоже все ровно. Мне понравилось, что нигде не порвана кожа абсолютно, что с внутренней, что с внешней стороны, нигде ничего не заело. То есть видно, что швы прям выполнены прям ровно 1:1. Ничего не порвалось, ничего не скукожилось, нитка плотная. По-моему, они еще, эта фабрика, у которой я брала, они сравнивали даже нитки у какой-то другой сумки, что там они прям нашли максимум похоже на это. И еще очень интересный момент, что касается здесь вот этой вот детали, здесь должны быть у оригинала и у хороших копий вот здесь вот такие немножко морщинки, что дает понять, что это оригинальная кожа. У более дешевых копий здесь будет очень ровно, здесь все-таки они такие морщинки есть чуть-чуть вот скукоженные. Швы одинаково, что тут где-то сколько тут у нас 5 ниток, да, вот что по этой стороне у нас идет 5 ниток, что у нас по этой идет стороне 5 ниток. Что касается замка, вот как будто можно сравнивать, но как будто замок в целом, в принципе, должен выглядеть просто хорошо. Если вы сейчас посмотрите, тут сравнивают оригинал, топовое качество и дешевое качество, просто разница между них, что у дешевого качества прям, вот знаете, такое ощущение, поверхность она прям неровная какая-то, там с пузырьками какими-то, может быть, ну прям дешевая фольга какая-то. У высокой копии и у оригинала понятно, что это не будет прям зеркало-зеркало, где вы можете, извините, смотреть вот сюда, да, и красить. Нет, это будет часть, все равно она искажает, но в то же время она должна быть идеально чистая. Если вы сейчас посмотрите на фотографию, я вот последнее сделала буквально перед видео, я не хочу очень сильно открывать эту этикетку. Если приглядеться, видно вот эту вот грань. Из-за того, что я отклеила, потом закрыла, видно, что она чуть мутная, а вот другая грань уже более глянцевая. Это, наверное, хорошо видно на верхней части замка, что очень чистое нанесение. Это я приложила замок еще в пыленке, поэтому он выглядит вот так вот матово, но я считаю, что саму эмблему, само нанесение сделали хорошо. Единственное такое ощущение, что у оригинала чуть-чуть еще глубже пропечатаны буквы. Очень интересная деталь, на которую также обратили внимание, это вот этот вот язычок. Он должен быть такой толстый и как будто бы плоский. Это что будет отличать даже дорогую копию от дешевой. У дешевой копии можно посмотреть, да, то есть у нее язычок прям достаточно такой тонкий, он более тонкий, хотя в оригинале он должен прям такой толстый быть. Вот. Теперь давайте обратим внимание на этикетку. Тут, в принципе, на этом фотографии все подписано. Верхняя часть это моя копия, низу все подписано, это то, что я взяла у видео. По мне так, написали хорошо, из года в год, из страны в страну, чуть-чуть, капелька, что-то там у них меняется. Запомнить это невозможно. Я вот даже смотрю на эту фотографию, да, вот у меня все 4 надписи, они одинаковые. Ребят, ну если вы просто пойдете вот с этой сумкой, покажете кому-то это лого, ну елки-палки, ну вот так вот с нифига вот вообще даже не поймешь разницу. То есть тут нет прям таких очевидных каких-то вот косяков, на которые вот стоит обратить внимание, типа, о, да, какая-то не такая, да, нет, все такое же, и с нитками здесь все пропечатано, то есть везде по одной нитке, и причем посмотрите, что нижняя часть под лого, да, где написано Made in France, там у них двойная нитка, здесь у них абсолютно все соблюдено, я даже не знаю просто к чему прикопаться. С другой стороны, знаете, этикетка это такая вещь, она внутри
ее никто доставать не будет, типа, сделано хорошо, отлично, если она как бы не совпадала, да как будто бы и пофиг, все равно вы будете таскать, все равно она как-то затрется и так далее, ну, не сильно это важно. Ой, очень интересный момент со сгибом крышки. Это то, что тоже определяет, что кожа натуральная, кожа хорошая, хорошего качества и выполнена, собственно, как оригинал. Если это какой-то кожзам или более прям дешевая копия, ты как будто, оно как будто колом стоит, знаете, вот такое вот. Насколько я поняла, вот эта часть у оригинала, она достаточно мягкая. Я могу сказать, что здесь она тоже достаточно прям такая, она мягенькая. Здесь образовываются морщинки. Тут открыла для себя вот этот ремешок. Ремешок просто потрясающий. Это один из лучших ремешков. Еще сделано очень хорошее качество. Очень мягенький, прям вот... Отличительная особенность конкретной сумки – это что мягкая канва. Вообще я обращаю внимание, что у сумок Louis Vuitton, когда у них внутри замша, они все очень мягкие. Вот прям их можно жамкать. Это у меня сумка Carry All, по-моему, она тоже безумно мягкая. Что не скажешь про Never Full. То есть там внутри идет не замша, и она такая уже более какая-то такая дубоватая, что ли. Есть такой момент, кстати, у этой сумки, это тот же, знаете, это такой минус, который не сильно влияет на эту сумку, но очень странно. В общем, помимо того, что у нас вот эти ручки скрипят, ну ладно, окей, так она еще из-за того, что замок слишком тяжелый, сумка маленькая, и у нее дно достаточно узкое. Как вы думаете, что происходит, если она, сумка, да, у нас немножечко, не совсем на ровной поверхности, она просто под весом, она вот так вот без конца будет падать. То есть, если в ней ничего нет, и вот, кстати, интересно, либо, может быть, телефон сюда упадет, она как будто бы падает. То есть, у нее центр тяжести вот в этом плане как-то неравномерно расположен. Не скажу, что это прям сильно критично, ее можно ровно поставить, особенно, допустим, если вы будете использовать ремешок сзади, он все равно дополняет вот это вот равновесие, потому что я все время это пробовала без ремешка. Но вот есть у нее такая проблема, что она любит вот так вперед упасть. И также у сумок, кстати, есть, оказывается, две версии, старая и новая. У новой, смотрите, ручка, она и не идет назад, потому что вот здесь вот петли, да, они вот очень высоко, и у тебя ручка не идет. В старой версии вот этих вот верхних частей нет, и получается сумка вот прям на все 180 градусов вот так вот ходит. Здесь только получается на 90. Мне, если честно, это намного нравится. Мне нравится, когда она именно вот так вот стоит. Знаете, даже то, что она плотно прилегает, мне нравится, что я вот не знаю, если она расходится и она будет более мягкая, будут ли легко вот так вот эти ручки падать. Потому что мне нравится, когда именно ручки вот так вот стоят. Мне кажется, сумка так и должна выглядеть всегда абсолютно. Я хотела вас познакомить с этой моделью. Я отношусь к этим копиям как к оригиналу и рассматриваю их тоже как оригиналы. Я их выбирала, в принципе, именно как модель, мне очень понравилась. Поэтому, опять же, я говорю, независимо от того, копию вы хотите покупать или оригинал, мне кажется, к этой сумке можно присмотреться. Она выглядит очень хорошо, настолько вот просто вот красавица, настолько она вот именно элегантная, да. Хотя я смотрю, что девочки-китаянки носят спокойно джинсы, да, в принципе, вот этот вот, мне нравится этот стиль, что все сумки, которые, знаете, такие вечерние, какой-нибудь Chanel, да, Classic Flap 23, например, как будто надо с платьем носить на вечер, но в то же время и с джинсами, и с толстовкой это нормально будет смотреться. То есть мне нравится вот, что эти сумки становятся универсальными, и у нас девочки просто здесь с этими сумками спокойно как и с платьем ходят, и также с джинсами, с тренчем, как-то по-спортивному. Это смотрится стильно, я считаю. И мне нравится, что да, эта сумка не на вечер, это сумка на любое время. В общем, ребятки, спасибо большое за просмотр. Вступайте в мой телеграм-канал. Все новости сначала там публикуются, а потом уже спустя какое-то долгое время они выходят на ютубе. Также, если у вас есть какие-то вопросы, можете написать лично мне также в телеграме. Все ссылки я оставлю в комментарии под этим видео. Ну, а мы увидимся с вами в следующем видео. Всем спасибо большое за просмотр и пока-пока.